Всем привет! Сегодня мы с вами будем спасать мой старый слайм. Вот он. Ему примерно 2 месяца, но он мне не нравится. Сначала я хочу снять с него добавки. Я сняла большую часть добавок и оставила только пенопластовые шарики. Сначала я добавлю много зубной пасты, чтобы у него было жидкое состояние. Вот что у меня получилось. Добавлю немного воды. Теперь я хочу его перекрасить. Добавлю розовый краситель. Теперь я хочу добавить вот такие розовые блестки. Теперь активатор. У меня тетраборат натрия, разведенный с водой. Вымешиваю слайм в руках. Я очень долго загущала этот слайм, но вот что у меня получилось. Ну а на этом было все. Если тебе понравилось видео, то поставь лайк. Подпишись, если ты еще не подписан, но если подписан, тогда нажми на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Пока-пока.